Ведем прямой репортаж, в общем, с этого фестиваля, как называется? Как он называется? Костры. А, костры, да, костры. Роман, ну что вы, забыли название? Вызовите, пожалуйста, милицию и скорую помощь. Я не могу. Вызовите, пожалуйста, милицию и скорую помощь. Я не могу. Make them know them can block up my side. Make them know them can stop me line. Операция «Дары природе грибы». Вот так это такое. Да, мы высадили грибов. Ой, ящерка тут ползает. Это кто? Хороший, мягкий. Господи, мы же в лесу. Давайте по лесу пойдем. И это в лесу Христос. Классно, тут сразу дорога. Мягкость и дорога. Это шлагбаум. Дорога. А тут что-то прямо это, да? А где дорога? Кончилась. Точно? Ой, она хрупкая. О! Он туда? Нам? Да. Туда, на дорогу. Пойдем, выйдем. Давай, иди, выходи. Мы какой-то новой тропой пошли, да, я так понял? Просека, просека. Пасека. Я знаю. Саша, this is belly grip. О, this is the white mushroom. Yes, of course it is. У меня и пакетик для него есть. Эх, пакетик, пыль да туман. Ой, на поле. Танки грохотали. Что-то другое. Саша, что нашла? Не, это дряхляндия. Есть доля правды в этом. Ну ладно, чё, зато работает. Тыкнул в порядке. Ну, в принципе, да? Без проблем. Все мы разные. Да, все-таки мы вместе. И вообще тупой, да. О, почти готов домик. Схавать и прям туда внутрь сесть и посидеть там 12 часов. Один чувак так делал. Прикольно, ну это нормально, знаешь, когда ты, типа, ну, тебе с самим собой интересно это какая-то. Нам сегодня что, до КПП мы дойдем сегодня? Да.
Привет. Здравствуйте. Здравствуйте, здравствуйте. Всем привет. А вы уже готовы тусоваться, да? Вовсю вообще. Ну, даже раньше, чем... Кто следующий диджей? Сейчас сколько времени? Час, да. Это, ребят, примерное время и станция. А, тут будет тент, да? Класс. Тут будет тент. Вообще класс. Можно будет под дождем там плясать. Да, они уже включены, они прям уже готовы, короче, крутиться.
Кстати говоря, сегодня пятница 13. Пятница 13 августа 2021 года. Прекрасное лето продолжается. Мы без браслета, здрасте. Ай-яй, зайцев будем стрелять. Красавчик вообще. Ёлковый повелитель. Хотя... Скажи. Дорогу осилит идущий. Какой-то лисичковый. Вот черная прям. Ножка у него такая Нормально вроде. Нет? вот. Шляпка норм. Тихая охота. Часть 50-я. Гроздь витаминов. Давай, поглощай. Здесь у нас будет театр, говорят. Вереск. У нас тут машина времени. Это только нас видят, как мы с грибами ходим, короче. С той стороны Туда-сюда, с пакетами просто. То лисички, то белые. А, точно, это наша дорога вдоль старого бревна. Идем в лагерь. Положить грибы, взять пуэр и отправиться в доброе путешествие. В 10-минутное до самой сцены. Палатка, рыбка, шикарно. Крючки там, это вот не очень. Надо их переделать на эти, на что-нибудь другое. На мотыль. Борода. Привет, песик. Как дела? Какая? Сам. Сейчас гриб нашла или кого? Или гусеницу? Гусеницу и гриб. И все. Ой, ты кто такой? Я понял тебя. Бороды тихий час. Бороды тихий час? Да, че. Самые клевые бармены в тот момент, когда еще все строится и нет электричества. Бармены в это время выглядят примерно вот так. Как дела? Помочь? Нет.
кусты, свет. нас завели в кусты. Снимаем свет. Классно. Надо было наголовник взять. Да, и вот сам ходи с наголовником с этим. Я виноват с поляны. Ирина убила муравья. Убили муравьина. Читала. Накинулся на Брока. Он уселся ему прямо на глаз и стал его безжалостно кусать. Брок взвыл от боли. Не в силах Брок. далее сдерживаться, он бросил работу и схватился за глаз рукой. В этот самый момент девушка показалась. Я думала, что это девка, а это парень. Сегодня уже в который раз просто. А? Давай. Который чё? Вот этот. А, нифига. С травой. 2000 народу. Они все в палатках сидят просто, я не понимаю. Идем. Теперь я тебе. Это купание черного коня. Привет. Как-то так. Пришли на Ой, Ромыча. сейчас громко было, наверное, всем слушать. Как кстати. Кстати. Только. Мы не только. Там еще и диджей-парикмахер. Йоу.
Приятно. Спасибо вам. Прикольная точилка. Где там чик-то идет? Вот это с матраса на кого-то, знаешь, такой. Чига-дрыга. Может тебе что-нибудь помочь там? Давай что-нибудь чуть-чуть. Не знаю, вот эта штука, она не тяжелая, Что неудобное. но неудобная, да, она большая. Ой. Так, надо запоминать теперь, да? Я сегодня поржал, говорю, о, да в Сане, говорю, смотри, у вас это, на футболках какая-то хуйня висит. Ну, ты понимаешь? Нет? Сейчас покажу. Обед один, обед два. О, у тебя 2 обеда сэкономилось. Пойдем. Талоны! Талоны. Вон, смотри. Видишь, что такое? Поздравляйка. Вот. Кто здесь у нас? Тут здравствуйте. Грибы нашли тебя? Слушай, а найдите еще мне, я вообще буду вам... Найдите мне всего. Найдите мне грибы, блядь. Что за жизнь? Если найдешь, имей меня это... Лисички. Мы идем до лагеря, мы до лагеря. Я пойдем тоже до про лагеря. лисички, только про... Все до лагеря. Мне тоже бы лисички, только хитрые нужны. Самые хитрые лисички. Пойдемте к нашему лагерю, нормально. Таланты эти. Приятненького. Бармен устал-то. Так, чипать есть? Чипать, Я уже чипать. видел, я уже примерно понимаю, что мы обратно идем. Тут все близко. А где твоя сумка-то? Там? Молодец. Конечно. Мы сейчас будем жрать. Ну мы вот хотели, вот чтобы вот это еще доготовилось, потому что пожрать. Чуть-чуть буквально. Интересно, камера поймает вот эти вот мерцания? Наверное, да? Помню, было одно свисто, где ставили эти растяжки лазерные, знаешь, просто лазерный луч под ногами, и все его ходили, перешагивали. Да. Очень смешно. Чего еще одна? Одна у нас. Ой, что такое вот камера прикола? Там была, по-моему, с каким-то этим. Она в чехле была? Вы блогеры? Да. У нас каналчик был. Вы видели? Мы начинающие. Ну, мы для себя просто. Для себя и для вас. Для вас, наши дорогие подписчики. Для себя и для нас снимаем.